знают, что не все еще прошло. Хоть у жизни и любви короткий век. Но если в сердце есть еще любовь, то значит я счастливый человек. Вот эти стихи ко мне очень подходят. Так, моя девичья фамилия Заглубоцкая, Нина Васильевна. Родилась я в городе Великий Устюг в 40-м году, 16 июля. Мне уже стукнет 80 лет через месяц, меньше, чем через месяц. Вот. Папа ушел на войну в 41 году. Мама осталась жить у его родных. Родился без папы уже брат Николай, 41 год. Сейчас уже нету в живых, жил в Архангельске. Вот. Папа с войны пришел в 45 году осенью. Мы потом переехали жить в лесоучасток, Удимский леспромхоз Архангельской области. Вот там мы жили сначала в бараке, потом отец построил домик. Там после этого еще у нас родился брат в 46 году, Анатолий, тоже уже нет живых, в Коряжме жил до 60 лет почти. В 47 году родился Сергей. Сергей брат живой, живет на Дальнем Востоке, в городе Дальнореченск. Вот. Общаемся. Так, 47-й, значит. В 50-м году мама просила: мама, все, братья, мне надо сестричку. Родилась сестричка Ольга. В 50-м году, в январе, родилась дома, я переживала. Мне уже было 10 лет, понимала. Вот. Сейчас, в этом году, ей исполнилось 70 лет. После Ольги родилась Людмила в 52 году. Я тогда училась в 5 классе, жила у папиной сестры в Приводино. Приводино-то известно, где-то за Котласом, в сторону Устюга. Там сейчас даже нефтетрасса проходит. Вот. Потом 1 год училась там, сестра в этот год родилась, 52-й год. В 53-м мы с братом Николаем учились на на станции молодых. Станция молодых — это тоже от лесоучастка. Там мы жили в интернате, сами варили. Целую неделю там жили, ездили на груженном, по узкоколейке нагруженных вагонах, как еще не развалился лес, как еще мы не травмировались, никакой техники безопасности не было. Не знаю, кто нас хранил, Бог, наверное. Вот там я кончила 7 классов, потом перешла. Потом 2 года не работала, где-то там год или 2 лет. В 58 году поступила в городе Красавино, ФЗУ, фабрично-заводское ученичество. Там ткацкая фабрика была, выучилась на ткачиху. 4 года работала ткачихой и училась в вечерней школе. Получила аттестат. И как раз из Вологодского пединститута приезжал наниматель, как можем сказать, и нас без экзаменов приняли человек 5-6, наверное, в разные отделы. Я поступила на филологический. Вот год проучилась, а потом мой брат служил с Михаилом Андреевичем Симпелевым, и как-то я сюда приезжала, когда еще училась в феврале, сюда приезжала посмотреть. Село мне очень понравилось, а коми-язык я вообще не знала, а бабушка старенькая, мать у него уже старенькая. Самим мы с ним разъехались, потом он вечером приехал, и тут фотография была. И вот бабушка-то не знает, как со мной разговаривать, на фотографию показывает: ты. Я говорю: да. Потом пришла соседка, по-русски разговаривает, и переводила. Потом вечером муж приехал, но не муж, а еще друг был, приехал.
Потом как раз приехали из Сыктывкара артисты. Как там женщина-то была, хор был у нее большой. Нет, Есева. Есева. Вот, и очень был большой концерт, правда, по коме пели, но все равно мне очень понравилось. Ну вот, потом как-то так договорились, и летом он за мной приехал туда, не Красавино, а на 16-й километр, где мы жили. Вот. И это, где родители жили. Увез сюда меня, привез в 63-м году летом. Приехали, и вот с тех пор я здесь живу, коми язык потихоньку выучила. Детей нарожала, 6 детей. Старший сын вот в 2000 году умер. А так все живы, все тоже разъехались, но здесь у меня 2 сына, дочь и невестка у первого сына, вот рядом дом, тут близко. Вот сейчас эту комнату муж умер в 16-м году, очень сильно болел в последнее время. Вот. Потом не очень хозяйственный был. Потом вот когда он умер уже в 17-м году, у меня младший сын, вот здесь все убрали, здесь были бревна неотесаны на потолке. Вот видите, какая матница, вот такие же там были бревна на потолке. Потом все, материал закупили, сын все это сделал. И вот сейчас я красуюсь, отдыхаю. Вяжу зимой, летом не вяжу никогда. Сейчас парничок у меня есть, огород, цветочки люблю. Вот. Не знаю, меня в детстве вообще-то спицами мама учила вязать. Я даже шарфик связала спицами. А потом вот забыла, как спицами вязать, узоры не могу. Ну, просто такой вот вязку могу, а узоры не могу спицами. А потом крючком как-то начала вязать. Здесь, когда пионер-вожатой работала, детей учила, проволоку находила, крючок сама затачивала и детей учила вязать. Вот Галина Петровна в школе работает уже, тоже на пенсию вышла. Все меня благодарит. Спасибо, что научили вязать. Потом в интернате работала последние годы, там тоже девочек научила вязать. Потом сама без вязки уже не могу, зимой делать нечего. Но кроме вязки еще кроссворды отгадываю, книги читаю, люблю литературу, коми-литературу почти всех писателей, коми знаю. Вот в газету «Звезда» немножко пишу, что меня волнует. Вот сейчас у вас включено, нет? Включено. А у нас в Кировсе живет женщина Галина Высоцкая. И вот она очень часто, у нее стихи в газете «Звезда». И вот я вырезала все эти вырезки, сделала. И вот сейчас о ней написала. Не знаю, вот выйдет, нет. По отделам все написала. О ней очень мало, но она заслуживает, чтобы о ней книгу написали. Вот она этого заслуживает. Но, правда, вот в 2006 было приложение к газете о ней. Комик Райт, мой суровый, нежный. Очень лирика у нее хорошая пишет. Вот не знаю, книги у нее, по-моему, и не выходили еще. Надо обязательно, чтобы вышла книга, чтобы Кировец мог гордиться этой женщиной. Она тоже, по-моему, русская, тоже приезжая. Вот. О себе там немножко пишет, что она очень любит природу. И очень быстро отзывается на события. Вот коронавирус был, и она уже сразу про коронавирус написала стихотворение. Вот видите? Сразу написала и сразу, чтобы паники ведь много было, а она как будто в стихотворении успокаивает, не трусь, все будет нормально. Так, Галина Высоцкая. Как хорошо мечтается в ночи, как пишется, читается так всласть. Я рада, что все песни и стихи имеют надо мной такую власть. Я знаю, что не все еще прошло, хоть у жизни и любви короткий век. Но если в сердце есть еще любовь, то значит я счастливый человек. Вот эти стихи ко мне очень подходят.
Ну, я раньше писала, сейчас уже меньше пишу. Вот написала стихотворение про Большелук. Очень интересно его написала. На тот берег ходили косить, и во время сенокоса где-то мне это пришло в голову и написала. Большелук, мой большой и добрый друг. Детство здесь мое прошло, счастье здесь меня нашло. Без твоих больших полей нет мне места на земле. Большелук, мой красивый, добрый друг. Речка Вишера твоя красотой с ума свела. Любо мчаться вечерком на моторке с ветерком. Большелук, мой богатый, добрый друг. В речке рыба, дичь в лесах, все болота в ягодах. Знай, бери, да не ленись, на всю зиму запасись. Большелук, гостеприимный, добрый друг. Здесь в каждом доме гостья я. Большелук, одна семья. Здесь люди добрые живут, готовые на отдых и на труд. Ну, а так потом какие темы? Темы разные, о природе, о людях. Но уже то, что поздравления, это уже как-то просто альбомные стихи, я их уже сюда не включаю. Так, вот мужу еще прочитаю небольшое стихотворение. Вот и лето пролетело, промелькнуло, словно миг. Милый мой, я постарела, да и ты совсем старик. Нам осталась только осень, может быть, еще зима. Счастья мы уже не просим, не сойти бы лишь с ума. Только дал бы Бог здоровья, жить спокойно, не болеть, да помог бы нам достойно встретить собственную смерть. Вот и все. Это я потом посвящала и Нине Петровне, директору школы. В общем, небольшой, а не в бровь, а в глаз. Так вот и живу в поэзии, в литературе, в кроссвордах, чтобы голова совсем не это самое. Ну вот, и вяжу еще и... А фотографией занимаюсь. Сейчас я вам просто по фотоаппарату уже покажу снимки некоторые. Ой, так. Сейчас. Надо вот в этот раз, может, мне подарят хороший фотоаппарат. А вот наводнение. Вот видите, там. Сейчас еще там есть. Вот большое. Да. Вот речка эта доходила вот до сюда, до огорода. Вода. И мы выходили через лодку из дома. Ну, это постепенно, как она приближала... Ой, тут уже не то. Так, сейчас, подождите, на обратно. А, вот дети играли на лодке, наверное, когда здесь написано «Май». 20-й год. Дети и внуки играли, а потом через некоторое время уже все затопило. Вот это сын на лодке. А, нет, это внук. Вот это дети тут в лодке. Сейчас сына покажу еще с рыбкой. Где-то он с рыбкой есть. Радуга, первая радуга. Показать первую радугу? Сейчас. Ой. Вот. С одной стороны там радуга, а потом еще и с другой была. Так, с другой стороны. И небо такое красное было. Ну, сейчас, подождите, еще найду это. Сына с рыбкой. Вот с другой стороны какое небо было. Так. Ой, что-то там я напутала. Сейчас, подождите, уберу. Так. Вот дочка идет гулять. Вот луна. Люблю луну фотографировать. Из окна как раз видно. Вот лодки тут уже близко. Вот сын с рыбками. Младший самый сын, который мне вот этот дом сделал. Он издалека. В общем,
Так и живем потихоньку. Лодка у него сам сделал, весельная. Рыболов, ягодник. Где-то интересные. Уже все. Это вот ледоход. В этом году первый ледоход не видела, а потом второй ледоход пошел с Лившеры. Вот издалека сфотографировала. Ну, хватит у вас потом. Все, показала. Какие можно дать напутствия? Надо начать с петельки, с цепочки, потом со столбиков, с накидом столбики, без накида столбики, с несколькими накидами. Начать с маленьких вещей, небольших салфеточек. Вот. А потом уже научиться подбирать цвета, научиться подбирать нитки и размер крючка. Я сначала тоже это не все умела. Вот. Нитки, вот если тонкие, значит и крючок тоненький, маленький, это петелька на крючке маленькая. А если нитки толстые, то и крючок потолще. Вот. А можно узоры брать в журналах Валентина. Потом продают различные альбомы с вязанием. Например, эти шали мне подарила дочка альбом. Там узоры шалей разные. Вот я оттуда и брала. За что попроще трудные, тоже очень трудно еще. Надо сначала начинать с самых простых. Очень желаю, чтобы все люди были чем-то увлечены, каким-то творчеством. Тогда время будет проходить быстро, не скучно, весело, всегда какое-то хобби, чтобы у людей было. И тогда жить весело. Например, я не скучаю, хоть я одна живу, к подругам хожу, вот, занимаюсь чем-то. Телевизор не всегда смотрю, иногда выключаю, чтобы отдохнуть с книгой. У меня на печке кабинет, лампа там настольная. Вот. Значит, надо дома создать условия для творчества и работать. Не как говорится, не падать духом. И любить, главное, природу, любить людей. И самой себя тоже любить. А то, если сама себя не любишь, все запустишь, все так и будет.